Здравствуйте, мои хорошие. Меня зовут Светлана. Сегодня у нас 11 января 2020 года. Вот такая вот сегодня у нас погода. Сегодня у нас дождь. Лужи. Вот пасмурно. Вот такая у нас сегодня погода. Не зимняя. Вот как можете видеть. Вон соседа вот вообще, вот видите, вот огород. Вообще грязюка. Вот. Интересно, дождем-то там и снега или не дождемся? Вот как-то так. Если понравилось кому мое видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока.